Всем здрасте, давно не появлялся на канале. Сегодня вот на объекте осуществил поставку и приехал посмотреть, как монтажники установили первую печку. В этом доме площадью 240 квадратов, дом из бетона. Дом пока еще не жилой, идет стадия отделки, штукатурки. Но всю зиму вот этот котел красавец Биотен, как сказал заказчик, производит в Истре, с котлом я не знаком, и польская горелка Кипи. Котел работает на пеллетах. Здесь монтажники осуществляли монтаж котла, выход дымохода. Дымоход поставили феррум. Кстати, первый раз вот увидел, что диаметр 150, выход под углом 45 градусов. Мы поставили сэндвич-тройник 135, который стоит на площадке, площадка на консолях, и побежал дымоход через кровлю. В кровле, получается, стоит проходной узел, который обшит минеритом. Немного по горелочке поговорили с хозяином дома. Хозяин говорит, что на 240 квадратов за всю зиму средний расход пеллет был где-то в районе 1200 килограмм. При температуре поддержания в районе 20 градусов. То, что дом еще был сырой, работы. Вот. Полностью доволен этим котлом. Еще раз скажу, что этим оборудованием я не занимаюсь, но здесь по чесноку котел достойный. Мозги у него стоят, у пеллетной горелки, очень хорошие. То, что он сам включается, выключается, разжигает, сам понимает, сколько подбрасывать пеллет. Смотрю, бесперебойничек стоит. И вот такая разводка. Это небольшая котельная. Здесь еще пока ничего не обшито. Сделано все по уму. Сегодня мы осуществили поставку материала для установки вот этого камина. Камин краткий, польский. Угловой камин. Очень интересный. С выходом дымохода 200. Камин стальной. Очень приятно открывается дверка, как на Мерседесе. Без всяких там заеданий, напрягов. Также она легонечко закрывается. Все бесшумно. В камин пока в разобранном виде. Здесь у нас дымовой зуб, болтовые соединения. Еще очень приятно то, что в этом камине есть сразу встроенный шибер. Выведена рукоятка для регулировки шибера на фронтальную часть. Не надо в конструкции дымохода городить вот этот лишний элемент. Камин, можно сказать, вечный, поэтому на этот камин мы уже заложили дымоход Крафт с 316 маркой стали. Дымоход будет спрятан, обшиваться силикатом кальция. Дымоход собираем по конденсату. Сначала ставим адаптер, переворачиваем трубы и по конденсату начинаем собирать. Перед кровлей перейдем стартом на утепленную трубу и утепленными трубами побежим дальше. В завершение дымохода будет вот такой дефлектор. Все соединяется хомутами. На кровле силиконовый мастер флеш. Но это вот такой краткий обзор. Если потом доведется услышать отзыв о котле, когда его смонтируем, как будет происходить топка в плане дымоудаления, в плане визуализации живого огня, я думаю, будет все классно. И выбор по камину очень хороший. И по дымоходу, то, что здесь не было ни капли экономии по материалу. Здесь делалась ставка, что скупой платит, как говорят, дважды. Вот как бы так. Камин краткий, дымоход Крафт, силикат кальция. До связи. Я думаю, в ближайшие неделю на пару объектах побываю, где мы рассмотрим установку котла через стену с выходом дымохода и банной печи, отделка бани и сауны.
До свидания, с праздничками.